Кого? Ну, руль. Может быть, но у нее это угол 170 градусов, может хватит ей. Надо настроить этот угол вот так вот как-то. Может она вот так вот где-то будет снимать. Посмотрим. Все на это, пилотный выпуск у меня. На этой высоте давать полетел, да? Вот красиво. Дрова надо? Киса, приехать.
своим, да. Только дорог я уже не знаю, куда ехать. Не, мотик нагрел. Тоже нагрелся. Что-то мне кажется, это все-таки не та дорога. Мне тоже так. Помню, мы заехали. Мне кажется, ты знаешь, куда мы выйдем? В Мышни, бля, на пруды. Наверное. Вот тот угол. Помню, мы туда заезжали с папой. Там такая прямая дорога. Там был песок, ну дорога такая песчаная. Или что? Вообще написано, тут глина прям. Ну, едем, песчаная дорога, ну не песчаная, там еще камни бывают. Такие лужи были. Ну, типа, такая гравийная, песочная, да? Дорога? Да. Там даже на велосипеде ездили. Надо по карте посмотреть. Поехали к дороге, а можешь на карту глянуть. Поехали. И как раз отстынем. Надо будет как-нибудь проверить расход топлива. Поехать 25 километров, посмотреть, сколько он сожрал, и умножить на 4. Будет расход на сотку. Да, ушел. Жопа подпрыгивает, нормально так. Давай, тяни. В принципе, тут присесть еще можно. Туда.
бензин закончился. Ну, в смысле, резерв остался. Сейчас, подожди. А там бензин только так. Резерве остался. Ну да, литр. 1,5 может. Закончился, как приедем. Не, 2 литра всего излили. Я точно пать? Думаю, да. Удобно придется толкать. Что у меня? Трос есть. Поехали тогда едь, чтобы сам погоняем. Ну давай дорогу там на карте посмотрим и поедем. Давай в Егоре, там нормальные дороги. Давай.
вот дорога, дорога, дорога. И вот она уже ведет тут, блядь. Дальше. Семичи, всякая хуя, короче, это вот уже, потому что тут, видишь, нигде Это нет. вот поля, да? Да, вот это поля, а вот дорога единственная, которая есть. Ну, тут же видно, да? Вот, угол, и вот как будто туда какая-то дорога идет. Ну, и тут, блядь, все. Это я говорю, это в лесной ведет. Ну, ж пересохла уже, речка. Да, это карта вроде 21-го года. А, вот Гаево. Ебать. Можно как-то отметку сделать? Где? Вот это вот река, это Гаево идет. Чтобы не потерять. Так, Если что, у меня камера моргает красным. Это значит, что скоро она сядет. Это был некий первый пилотный выпуск с
с камерой на башке, ну то есть на шлеме. Если что, пишите комментарии, что-то там и вас не устраивает. Все еще не знаю, как выставить правильно угол камеры на шлеме. Поэтому это тоже пишите. Может быть, кому-то не нравится то, что снимает в основном руль. Ну а сейчас мы приехали на такой некий карьер, в нашем понимании, в котором я сейчас буду снимать прохваты Жеки. Ох, ебать. Эти ноги будут в этом опиле. Я свой раскопал туда. Что, нормально для видоса? Думаю, да. Вообще. Потом на видео посмотришь. Че еще? Давай.